Ну и вот мой камин. Расскажу про него, как я его строил, проектировал. Хотя как строил? Строил просто, проектировал непросто. Если смотреть по интернету, то построить его здесь просто было невозможно. Потому что портал такого размера портал, ну, не вмещался в эту комнату. Вот этот вот колокол его, домик у камина, он должен был заканчиваться на уровне конца второго этажа. А так мне бы хотелось там иметь комнату. Вот здесь у меня еще печка, которая выходит в камин. Но, как видите, еще не доделанная. Ну вот, в общем-то, вот так вот он получился. Облицовка диким камнем. Камень еще без пропитки. Конечно, когда он пропитается, будет вообще шикарно. Но и сейчас, в общем-то, по камину можно изучать минералогию. И тут где-то есть даже отпечаток троглодита на камне. Но так вот выходы кварца, кальцита. Штука очень красивая. Ну, повторюсь, когда после обработки выйдет красота. Здесь у меня еще фермы, которые держат часть второго этажа. Потому что хотелось получить открытое пространство. Вот так вот это сделано, сварено. И на вот таких столбах стоит. Стоит уже 4 года. Поэтому все разговоры о том, что не выдержит, развалится и нечто подобное, это надо оставить. И уже и землетрясения были. Ну, землетрясения у нас небольшие, но 3 с чем-то, в пределах 4 баллов было землетрясение. Ну и теперь о самом камине. Прочитал я, что надо делать только из глины. И первые вот эти 3 ряда кирпича. Кирпич вы видите обычный. Тут буду перескакивать с одного на другое. Кирпич обычный, потому что вот этот кирпич я покупал по 14 рублей, а огнеупорный кирпич стоил в то время 100 рублей. Сейчас он стоит еще дороже. Но, как видите, ни один кирпич, хотя он самый говенный, не лопнул. Причем не лопнул даже вот тот, на котором горит огонь. То есть тут самая большая температура. Ну и вот здесь вот на этом изгибе, скажу так, ничего не лопнуло. Дальше я купил глину. Купил я глину специальную. Замесил я эту глину специальным миксером. Ай, она не сохнет. Она, единственное ее достоинство, наверное, да, что она держит там до 1300 градусов температура написано, но ну какая тут 1300? Ай, нету. Короче, 3 ряда я положил, проклял все. Она еще и стоит космические деньги, эта глина. Ну ладно, короче, похерил глину, нашел специальную смесь цементную для камина, начал ложить на этой смеси. Положил, она почти практически как цементный раствор получается. Положил до цоколя, до конца колокола. Здесь плохо видно изнутри. Вот до потолка второго этажа лежит кирпичная кладка, а дальше сварена из 8 металла, где стоит задвижка.
Там стоит задвижка, такой четырехугольник, и переходит уже в тонкую трубу. Труба у меня из жести, из единички, из простой. Покажу, заберусь. Там видео посмотрите, там видно, как труба крепится. Вот. Сложил я, значит, камин. Да, в интернете написано, нет, там формулы для расчета, что там только нету. Короче, ну нельзя. Будет дымить, чадить, не будет работать. Ну вот на свой страх и риск посмотрел. Правда, я посмотрел еще исторические фильмы. Посмотрел, как эти камины сделаны во Франции. Ну, немножко не так. Хотя вот этот колокол у них тоже больше, чем у меня. Но я решил рискнуть. Рискнул, и вот. И он у меня работает. То бишь, дальше. Здесь еще, конечно... Ну, цаца в этом всем камине, как вы видите, это в его отделке. Вот такие огромные валуны, красивые. Повторю, сейчас они еще пропиткой для камня пройдусь, и они будут гореть. Такая полочка каминная из каштана. Еле ее припер. Вот. Чистый каштан. И валуны. Ну и, конечно, как всегда, немножко недоделано, но, повторюсь, идет стройка. Вот. Что еще интересного? Сейчас лето, все открыто, тяга хорошая. А вот зимой, чтобы горячий воздух не уходил из камина, вот с улицы у меня приходит вот такая 120-я труба сюда. Открываешь, и тяга есть. Что еще интересного? Пол бетонный. На бетонном полу лежит минвата, и на минвате лежит ряд кирпича. Обычного кирпича, ребята, за 14 рублей. И вот он у меня живой. Повторюсь, 4 года у меня работает камин. И кирпич живой. Не знаю, возможно, да, вот которые камины показывают, которые маленькие, там они там метр на 30 сантиметров, там какая-то тяга, какая-то другая температура. Ну, не знаю. Ну, вот у меня вот так вот. Все работает. Видите? Вот каминная полка. 4 года. Если бы тянула бы в обратную сторону бы, то она была бы закопченная. А она чистая. Видно. Ну, то есть... Да и врать-то, в общем-то, смысл какой. Хотя... То есть, все вот так вот работает. Ничего не ломается, ничего не рушится. Все работает. Но, повторюсь, вот хотел я еще, плюс тому, что готовлю на углях, хотел вот такую отделку. Здесь уже кора пробкового дуба приготовлена, будет столбик стоять здесь и там. Ну, вот, в общем-то, вот так вот. Так что, если есть вопросы, задавайте. Но это что-то я перестарался. Конечно, очень горячо. Вот так вот это все. Опа, прям, блядь, горячо. Ну вот сейчас будем жарить мясо. Только соль, перец и лук.
Шашлык получается шикарный. Еще здесь вокруг камень прогретый. Тут эффект тандыра получается. Ну, короче, я балдею. Вот сколько лет я пользуюсь этим, столько лет и балдею.